вас вылечим. Кибернетики. Это наш профиль. Сейчас мы расскажем вам совершенно невероятную историю. Рад познакомиться. Очень рад. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь. Очень приятно. Здравствуйте. Вы говорите, царь, царь. А вы думаете, царям легко? Да ничего подобного обывательский разговорчик. У всех трудящихся два выходных дня в неделю мы цари работаем без выходных. Рабочий день у нас нервирован. Почти 38. О, что вы говорите? Да, да. А вы значительно моложе в Вы мне льстите. <свист> А что вы так на меня смотрите, отец? На мне узоров нету и цветы не растут. То, что вы рассказали, грандиозно. Я бы на вашем месте за докторскую диссертацию немедленно сел. Торопиться не надо, сесть я всегда успею. <music> Отдохнул? Сметаны! Ух, во, рыбы! Ух, во! Ах, это прелесть! Это И клуб приглашает вас принять участие в кругосветной парусной регате. Да, подходящая компания. Это такая компания, где вас могут что-нибудь послать. Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы, И щеки девушек горят, с утра горят румян. Предстоит учиться мне в университете, до чего достойно? Мне так жутко это слушать, аж сердце топается. Не устраивайте преждевременные стельки. Так, тогда -да так. Дайте нам сосиски, вот эти вот. Закупаться. Почему у вас огурцы соленые? Пидарг. Хорошо. Дайте. Да. Теперь вот такое предложение. А что если стать ясно? Тогда, Тогда, может, нужна. Не нужно. Понятно. Разрешите хотя бы? Ну вот так попробуйте. Вам поручена эта операция, так что действуйте. Спасибо. по я не рассудка, честно слово. Ясно, Даниэль Тремис. белая горячка. Да белая, горячая, совсем белая. Вы не волнуйтесь. Понимаю. Это студентка, комсомолка, спортсменка. наконец она просто красавец. учишь в области кибернетики.